лет Давиду Гарсии. Саймон Кинг гораздо выше своего соперника. И менее опытный. Саймон Кинг 196 сантиметров рост. И стал профессионалом в ноябре 2015 года. Что касается Давида Торреса Гарсии, то он профессионал с марта 2007 года. И практически все свои поединки провел в Мексике. Вот недавно, в октябре 2015 года, съездил он в Японию, проиграл Кьютара Фуджимота нокаутом в третьем раунде, затем бился в Канаде, в Торонто с Александром Тесленко, украинским бойцом, и также проиграл техническим нокаутом. И у нас уже стартовал первый раунд. В голубых трусах Давид Торрес Гарсия и, соответственно, таких черных трусах с белыми лилиями, с белыми вставками Саймон Кин. Сразу же с первого раунда Саймон Кин занимает центр ринга и готовит свой правый. Кин Смотрится очень даже атлетично. На контрасте со своим соперником. И жмется канатом, соответственно, Давид Гарсия. Мощный правый и тут же нокдаун в первом раунде уже. И ощущение такое, что Гарсия особо не хочет вставать. И похоже, что это все. Нет. Мексиканец встает. Но... Капа. У мексиканского бойца выпала капа, и сейчас нужно ее вернуть на место. Времени предостаточно в раунде, и у Саймона Кина есть все шансы завершить поединок досрочно уже в первом раунде. Главное, точно и мощно попасть. Вот пошел мексиканец с такими размашистыми ударами. И второй нокдаун. И снова выпадает капа у мексиканского бойца. И сейчас рефери предложат углу мексиканца вернуть капу на место. И уже в первом раунде бой принимает характер одностороннего. Бросается Давид Торрес на Саймона Акина, но все это очень непродолжительно происходит. Абсолютно доминирует Саймон Кин. И в первом раунде дважды он отправил соперника в нокдаун. Посмотрим, что будет дальше. Но пока складывается ощущение, что поединок у нас односторонний. Вот нам как раз показывают моменты нокдаунов. Но вообще при росте 180 сантиметров Давид Гарсия Торрес весит 130 килограммов. Я бы сказал, очень серьезный перевес, но в супертяжелом весе перевеса не бывает. Саймон Кин, напротив, атлетичен при росте 196 сантиметров, он весит 112 килограммов. Для Саймона Кина это уже второй мексиканец в карьере. В мае 2016 года бился Саймон Кин с Данилем Котой, мексиканским бойцом, и победил техническим нокаутом в пятом раунде из восьми запланированных. В бой с Гарсей запланирован на шесть раундов. Пройдет ли он все шесть? Вопрос в первом раунде уже дважды. Побывал в нокдауне. Давид Гарсия. Мощная двойка от Саймона Кина. В принципе, ну, с таким соперником, как Гарсия, нужно разбираться легко и непринужденно. Чтобы соответствовать своим амбициям и уровням. Можно бить на выбор. В принципе, Саймон, Саймон Кин этим и занимается сейчас. Практически неч нечего противопоставить мексиканцу, своему сопернику. Мощный левый крюк от Саймона Кина тут же добавляет справа. Полотенце, полотенце выбрасывает угол мексиканца. Рефери это видит и все. Остановка поединка. Я думаю, справедливо и действительно с Давида Гарсии хватит. Саймон Кинг одерживает очередную победу, очередную досрочную, уже шестую по счету из шести своих побед, подтверждая репутацию бойца с ударом. Мы видим серьезное еще повреждение на лице Саймона Кина, там, по-моему, разбит нос. На лице Давида Гарсии, конечно. Саймон Кинг победитель. Особо не радуется. В общем, в принципе, он выиграл бой, который должен был выиграть.